Наталья, здравствуйте, рада вас видеть. Представьтесь, пожалуйста. Казенина Наталья Юрьевна. женщин Наталья, сейчас в Украине такая сложная ситуация для нас всех. Хотелось бы узнать, разработаны мы Какие-то законы, которые позволяют э, нашим защитникам после возврата с, э, АТО чувствовать себя комфортно в нашей стране? Ну, пока законы не разработаны. Они только, я так думаю, и насколько знаю, только в проектах все только разрабатывается. Возможно, все вопросы, возможно, не все вопросы попали в рассмотрение наших законов. Но пока эти вопросы... И законы не рассмотрены, они очень ну, как бы сейчас напряжены и ждут какого-то решения. Потому что на Украине каждый день погибает в зоне АТО, очень много мирных жителей, погибает много солдат, офицеров, которые пошли защищать нашу родину, отечество и их семьи, которые остаются здесь, жены, дети их ждут. И вот когда приходят такие звонки или повестки, что их родной человек погиб, то дальше приходится сталкиваться уже родителям и женам с теми проблемами, которые по закону получается легли на плечи этих женщин. В многих семьях это молодые ребята пошли на войну. Ребята, которым 21, 25, 30 лет. Эти дети, они, э, некоторые учились, некоторые до этого времени в мирное время учились, многие не учились, либо работали где-то, либо работали где-то неофициально, подрабатывали. И у многих из них нет вообще стажа, официально оформленного стажа, не трудовых книжек. Этот вопрос сейчас очень много начинает все больше и больше, как снежный ком наваливаться на вот этих вот женщина вот этих вот на ну, вот эти семьи. Так как если нет стажа, то ну, пенсионный фонд не имеет права и не может начать оформление пенсии по, как мы говорят, по трате для детей, которые остались без отца. Потому что для того, чтобы пенсионный фонд начал работу с такими документами, принял их работу, и начал оказывать, формировать пенсию, нужно стаж для таких детей, э, там 7 и дальше. 8, 9 и 10 лет. Это минимальное, для чего, э, почему и как они могут дальше работать с такими документами. Так как стажа такого у многих детей, которые там погибли, нет, потому что они либо молодые, либо работали неоформленные, либо учились. Но если они учились стационарно, это еще засчитывается, то такие семьи не могут претендовать на пенсию, а могут претендовать только на помощь. А на данный момент пенсия и социальная помощь это огромная-огромная разница. В месяц это приблизительно 950 гривен пенсия и 350 гривен социальная помощь. Это приблизительно вот такая вот разница. Поэтому хотим, чтобы при рассмотрении сейчас всех законопроектов, связанных и действующих, и новых, чтобы связанных с АТО, очень взяли внимание все претензии, все вопросы, которые возникают у граждан, которые возникают в таких семьях, которые возникают в женщин, которые, матерей, которые потеряли своих детей. И как бы это документально, правильно и грамотно юридически было сработано и дополнено, либо просто выведено отдельным пунктом, отдельным там, законом, отдельным дополнением до закона по поводу вот таких вот... Такой вот ситуации, которая сейчас сложилась в наше мирное время и в нашей стране, которая сейчас воюет. Я еще знаю, что вы мама четырех детей, это вот богатая детная мама. Вот. Из них два призывника. Хотела узнать ваши чувства о том, что сейчас происходит. Ну, как мать, у меня чувство защиты своих детей. Вы понимаете, что каждая мать, их, каждая мать рожает своих детей, каждая мать воспитывает своих детей. Кормит. И поэтому как мать она, она просто хочет защитить своих детей от войны. Но это чувство еще борется с другим чувством, потому что в наше государство вступил враг как мы сейчас называем брат, который нам стал врагом, которым мы сейчас воюем. И тут чувство такое, что понятно, что дети, которые уже достигли совершеннолетия, дети, которые служили в армии, они обязаны. И я не буду сильно препятствовать своим детям, потому что у меня двое взрослых сыновей, призывники. Вот детей, если им придет повестка и защищать свою Родину. Хотя я вам хочу сказать что кое-что. Кроме того, что я мать, у меня четверо детей, у меня еще отец русский. У меня отец орла. В русской глубинке, где у меня много двоюродных братьев и сестер. И многие живут в Москве, многие в Орле, многие в Муценске. И вот больше всего страшно то, что с той стороны может стоять такой же моего сына, брат, который будет стрелять в него, а он, а он будет стрелять в своего брата, настоящего брата, не просто вымышленного, а настоящего. И таких вот семей, таких семей, у которых есть близкие, родные в Украине, в России, очень-очень много. У нас таких миллионы по всей, по всей Украине и по всей России. Это очень страшно, когда брат убивает брата. Даша, скажите, пожалуйста, а может ли женщина повлиять на то, что просто в Украине? Конечно, может, да и нужно, чтобы женщины обязательно, я думаю, что может и нужно, чтобы женщины не стояли, как бы и ждали там когда ждали наших мужчин. А кроме того, что женщины остаются здесь, работают, зарабатывают и дальше воспитывают детей, занимаются полностью всем бытом семьи, все либо на их плечи, они в свободное время, да и в любое время могут помогать своим мужьям, помогать своим отцам помогать тем, чтобы связываться, общаться, помогать, как бы давать ну, правильную характеристику событий, давать правильную характеристику событий для тех людей, которые ее видят в искаженном форме. Например, на данный момент все знаем, что Россия очень искажает Э, все наши события. Она искажает не только события, она искажает даже те слова, которые наши высказываются, выкладываются слова другие, и получается совсем другая картинка. Я связывалась вот со своими родственниками в России, когда была возможность там э, выступала. Они, конечно, очень многого не слышат и многого нас, многое нас не понимают, хотя э, когда мы начинали уже общаться, проходило какое-то время они просили вот, действительно подтвердить там привести соседей, подтвердить, что у нас действительно не стреляют, что у нас никого никогда не, не убивают. И я тоже русскоязычная, потому что у меня отец русский. И я давно и легко общаюсь с русскому языку, хотя закончила в Виннице, в городе Виннице, в других городах училась в украинскую школу. И прекрасно знаю, разумею на украинский, мир, потому что я живу в этом государстве и мы должны уважать себя и государство, в, том, в котором мы живем. И когда я уже общалась с родственниками, потом я общалась в контакте с женщинами России, и многие, конечно, многие, очень многие, они как бы перед ними барьер какой-то, перед ними какая-то стена, через которую они не слышат и очень тяжело с ним достучаться. Когда я написала им письмо, может быть, немножечко уже такой, ну, наверное, грубоватой форме, то меня вычеркнули и выкинули с контакта. И сейчас я как бы не могу уже там осуществлять, через контакт осуществлять свою переписку с женщинами из России. И сейчас остро стоит вопрос о том, что нужно больше женщин в политике. Как вы считаете, нужно ли женщинам идти в политику? Нужно ли активнее себя проявлять? Я считаю, что нужно женщина идти в политику, есть и поддерживать эту 30-х которую сейчас рассматривают. Потому что женщина очень всегда, она мягче, она гибче, она активнее, и она всегда может помочь помочь мужчинам правильно сформулировать свой взгляд, помочь мужчинам правильно сформулировать свое мнение, и не выступать, становиться сразу в позу, и там переходить в кулачный бой, как у нас часто происходит в Верховной Ради, или же там еще обзывать друг друга. То есть женщина всегда умеет выслушать и старается понять, потому что у каждой женщины есть дети, каждая женщина является матерью, и даже у тех генералов и у тех министров тоже есть матери. Если бы они тоже говорили со своими детьми о том, чтобы нужно все-таки слышать людей, женщин, думать о том, как скорее, и... Закончилась эта протовмественная война. Я думаю, влияние бы пошло, и мужчины начали немножечко бы с любых сторон, с любых позиций, немножечко задумываться, что же все-таки они делают.